Пока не будет заключения, пока не будут а, эти документы доработаны, обработаны, и нельзя там делать какие-то демонстрирования. Получили мы вот это заключение вчера. Вчера мы разрыли трубопровод, участок на трубопроводе. Он совершенно сухой. Мы заоптировали этот все, мы пригласили депутата, мы пригласили... Были там телевидение, там ТРК а -а -а, Украина, тоже это все сняли, все это все видели. Значит, и как бы исключили то, что попадали это из водопроводной сети, мы дополнительно сделали экспертизу воды, та, которая там находится, и там сделаны уже как бы природно сделанные ручейки, где они стекают, и мы смотрим каждый день с утра, и оно не меньше, не больше не становится. Вот такая ситуация. Значит, в дальнейшем сегодня должны приехать из Института экологии, которые э, тендер выиграли на программу защиты и в частности Северского Донца. И как бы если мы войдем в эту программу, то естественно у нас будет надежда государственной поддержки и государственного бюджета, чтобы можно было там, мы так планируем первым этапом это сделать, чтобы дорога не уходила, ее укрепить с вами да, ну, там сейчас поедут ребята из института, будут э, заниматься этим проектом и составлять, состав, э, составлять следы работы это первый этап второй этап необходимо э, будет э, убрать чугунный трубопровод воды так как э, в подвижных э, слоях чугун не работает он залопается и может быть опасность того что свода